Добрый день. Сегодня у нас в гостях журнал Барвинок. 92 год. Ну, как понимаю, у журнала Кисны гораздо даже пришло. Номер 3.5, объединенный. Что-то пошло уже не так. Это этот выпуск на русском языке. Кстати, я смотрю, так, не знаю в каком году, но вот тут уже пошли какие-то христианские такие вот статьи в некоторых выпусках. Не сильно понимаю, почему они именно в этих детских журналах. Как раз где-то в те годы пошли то всякие еще такие, знаете, были мультфильмы. Это были больше как в каких-то организациях, типа там Мормона, вот, вот всякие, летающий домик там, супер книга то может быть там и в эти журналы какая-то как-то спонсировалась, а может быть просто так решили, что так, надо просветить немножко в плане такой теологии Христос воскрес так, благодарный конек колоритный такой казак довольно таки Пол такой. Истовали, как, как, знаете, как интересно нарисовано но как, такой взгляд, ну как дети, знаете, такая, как ручка, чуть чуть -чу -чу. О, -о, О, золотые... Вот честно, я не пойму, что это написано. Как-то так переборщили с этим вот таким заголостым шрифтом. Встреча с. Свистун, бочка и на халей. Он какой такой? Хулиган. Вот они тут тоже такие. Так. Ваш профессор Маковка. Вот он это такой вот есть раздельчик там про профессора Маковка. какие-то тут истории рассказывает. Обманщик. Крымско-татарская сказка. Вот такой юмор. Сосед жалуется соседу. У вас сын бросил у меня камень. Попал? Нет, я смог увернуться. Тогда не мой сын, мог бы попал. Да. Моя первая собака. Собака я собака. <laughs> Какие-то мушкетеры, похоже. Лучшая бабушка Баба Яга. Смотрите, какая Баба Яга такая. Беззубая. Кот такой. И барвинок он такой спрятал. Генеалогическое дерево. Ну, да интересно так вот рассказывать, что такое генеалогическое дерево. Ну, а это такие похожи на этого, про Леопольда, мыши. Мультфильма. Какие-то рассказы. Золотой браслет. Молдавский какой-то рассказ. Вытынанка. А вот здесь вот написано, кстати, про какие-то проблемы. Что журнал, как бы. У журнала какой-то кризис, будут совмещенные номера. Новые цены, все дорожает. В общем, в те года таким было, конечно. Барвинку цвести. Дневник борвинка. Это красиво нарисовано. Это типа как, вот, какой-то как рог изобилия, только здесь такой как глэчик. Цветы. Красиво так. Девчонка. Голубоглазая. А, волшебный кувшин. Так. Вот такой вот журнал совмещенный. 3.5. Подписывайтесь на мой канал. Впереди еще много будет чего интересного.